Я открываю глаза, я вот так вот у себя в ногах вижу девочку, у нее дырка в голове. Все начали кричать очень сильно, не убивайте, пожалуйста, не нужно. И запах такого пороха, запах крови. Нас выложили просто на трассу. Это было 26 февраля, было очень холодно. Я слышу, как еще русские начинают кричать: что всем в укрытие, потому что сейчас будет работать авиация. И тут я понимаю, что все, ну как бы это конец. На этом месте мы попали под русскую колонну, которая шла на наступление на Харьков, и наш автобус двигался. В направлении Донецкой области и русские просто начали расстреливать его с посадок. Я просто вот так вот беру свою руку и начинаю трогать ногу. Я понимаю, что мои, ну, просто мои два пальца, в общем, провалились в ногу. Я понял то, что у меня пулевое ранение, то, что у меня дырка в ноге. Ждали какой-то помощи, но в моменте я понимал, что навряд ли нас кто-то сможет спасти, потому что это русские, это война. Навряд ли скорая помощь наша приедет и спасет нас.